как спорт в жизни помогает? Я тебе именно так скажу, что каждый человек должен заниматься спортом. Ведь это укрепляет здоровье, поднимает настроение и в целом создает позитивный настрой для работы и отдыха. Ну, это касается всех нас. Но в нашем районе есть такие молодые люди, которые занимаются спортом всерьез, а не просто так. И имеют достижения на краевом уровне. Имена наших спортсменов хорошо известны во всем Красноярском крае. И мы переходим к награждению в номинации «Спорт». Андрей Белионец, муниципальное образовательное учреждение детская средняя общеобразовательная школа номер один. Наградный победитель национальных и краевых соревнований Калыжин Екатерина Гайкова, муниципальное образовательное учреждение Леонтьевская средняя общеобразовательная школа. Победитель районных соревнований по разнообразному спорту. Константин муниципальное образовательное учреждение детская средняя общеобразовательная школа лучший футболист по мини футболу 2008-2009 учебного года. Давайте наградим аплодисментами наших номинантов. И для награждения в данной номинации мы приглашаем на сцену Уважаемые дюхтевцы, гости и, конечно, номинанты конкурса. Большой праздник подарила администрация Тюхтецкого района своей молодежи. Праздник, на котором отмечаются лучшие из лучших среди творческой молодежи. Мне выпала большая честь вручить награды и поздравить победителей фестиваля в области спорта, победителей конкурса преодоления. Я от души поздравляю всех троих номинантов. Всех троих. Думаю, что те награды, которые вы получите сейчас, они будут являться замечательным стимулом для дальнейшего спортивного роста. Ну, а лучших из лучших мы сейчас увидим в конверте. Здоровья, счастья и дальнейших побед! Больших спортивных побед! Я вышел за него. Удачи всем, чтобы всем всем повезло и всем чтобы все получили призы. Спасибо.